Привет, друзья! Это Руслан Хавло и ProDesign. Сегодня мы в Днепре на заводе InterKerama. Это крутейший завод, который производит керамику мирового класса. И с недавних пор широкоформатный керамогранит. Это единственное производство такой плитки в Украине. Плитка производится из добытой в Украине белой глины в Донецкой области. И это лучшее сырье в мире. Испанские и итальянские производители закупают эту глину. Интеркерама – это современный завод в Днепре, как я уже сказал, на котором работает 700 человек и продукция которого поставляется в 10 стран мира. Директор по маркетингу София Мугли, которая вот с минуты на минуту появится, проведет нам самую настоящую экскурсию по производству. И мы увидим воочию итальянскую линию, которая производит плитку по всем мировым стандартам высочайшего качества. Идемте! Это совершенно новый цех, да? А, да, это новый цех. Здесь производится керамогранит и настенная плитка Мы Запустили продукцию только в 19-м, то есть все супер современное, новое оборудование. А, вот ездят роботы, все автоматизировано полностью производство. Классно, но здесь так тепленько. Это из-за производства? Гречи, а, да, потому что печь 1200 градусов. Сложно вентилировать такое помещение, открыты проходы, но все равно тепленько, да. Классно. Ну и сама продукция горячая выходит из печи, поэтому ну, здесь уже нет, это уже отстаивается. Да, это, кстати, под объект. Продукция. Зимой здесь не холодно, я так понимаю. Да, зимой здесь классно. Мы ходим погреться, собственно. Супер, ну идем тогда дальше. Да, идем. Мы пришли в самое начало. Это глинозапасник. Сюда привозят наши глины. Это шпат. Здесь э, начинается все производство. Да, здесь дела. все начинается. Здесь привозят вагонами сырье. Это шпат, калин и белые глины. Вот почему хотела особенно показать, потому что кто не знает, то знает, белые глины, которые добываются в Донецкой области, у нас в Украине, считаются лучшими в мире. То есть даже итальянцы, испанцы покупают их у нас. Самое лучшее в мире сырье, и поэтому самое хорошее качество из этого получается. Получается, у вас есть все шансы захватить европейский рынок. Да, именно так. если обратить внимание на испанскую плитку, она, она сзади красная, у нее такой черепок, то есть с ней сложно работать, она более низкого качества. Поэтому. Это э керамогранит или керамика? Или? Керамика и керамогранит, да. Поэтому именитые такие компании покупают глину именно в Украине. Они отсыпают столько, сколько им нужно, и уже потом переходят на э этап массы заготовки. Куда мы сейчас с вами, кстати, пойдем? Итак, еще раз. Это глиноприемник, куда э фурами и... Э вагонные просто приезжает лучшая в мире глина куда мы с вами идем на массозаготовку. заготовку масса заготовка будем заготавливать смотреть как заготавливается масса для керамогранита у меня такое ощущение что я где-то на молокозаводе не знаю но вот э -э, в таких каких-то красивых блестящих сосудах мне кажется там даже быть э -э, не знаю там пиротка какая-то молоко течь но ну, ну никак не глина никак не производство плитки так вот из глины запасника где мы только что были сюда попадает глина. И добавляется вода, она перемешивается в однородную массу и уже оказывается здесь. Мы сейчас с тобой стоим под вот, подпольными ваннами в емкости. Подпольные ванны. Под... Здесь подпольное производство керамогранита. То есть под нами здесь еще один этаж, да, да и огромные ванны. Под нами ванны, да, с глиной, которая от однородной массы попадает туда. Вдруг я добровалюсь. Попадает в мельницу. Мельница. Это вот этот барабан, да? Мозг участка. То есть все задается, все параметры задаются автоматически в компьютеры. Человеческого ресурса здесь практически нет. Все параметры устанавливаются, вся рецептура, и уже потом машины работают вместо людей. Поэтому людей, вот если обратите внимание, по заводу, в принципе, минимум, да. А насколько вообще это вредное производство или нет? Нет. Э -э нет, ну, единственная температура, это некомфортно, ну, не так скажем, но для здоровья никакого ну, да, Это а а не или да. Ну, внушительно, правда, я прям в восторге. Это красота, такая именно технологичная. Глина с водой. вот э, постоянно она э, Перекручиваем, чтобы, да, чтобы однородная масса была. У меня от этого руки не отпадут потом? Нет. Ну пахнет глиной. Пахнет глиной. Глина удивительно. Да. да. Ну, да. Ты... Можно брать Руслана, чтобы он нам вручную глину замешивал. А вот, собственно, такие гранулы выходят да. э, из э, силоса, Атомизатор. из атомизатора. Из атомизатора вот да. И потом уже вот такая пыльца попадает на э, пресс. На пресс. То есть она высушивается и, и в таком виде, а, то есть она прям э, просто в сыпучем виде Да, да, и да. У нас э, дом построен сама самана, бабушка с дедушкой сами выстроили и, ну, мазанка. И он потом, э, кстати, Сергей Макно делает такие дома. Дом э, сделан из таких вот, э, глина с э, соломой, кирпичи и потом помазана глиной и каждый год бабушка белила стены, чтобы они были белые и это вот ну, вот так вот пахнет, да, пахнет домом. Пахнет домом. Порошок, который выходит из э, атомизатора, вот, который потом загоняется в рез, мне очень напоминает э, сухие дрожжи. У меня бабушка, когда хлеб пекла, такие дрожжи добавляла. Но на самом деле это не дрожжи. это… Да, это гранул. Это самый порошок, который вышел из атомизатора. И здесь уже ребята проверяют э, уровень влажности. То есть он должен быть с определенным уровнем влажности. Если нет, они уже вносят какие-то э, корректировки. Так, я должен насыпать около 10 грамм. Так, 5,7. Оп, перебор. Нормально. Нормально. Закрываем. В общем, ситуация такая. Мы сюда насыпали порядка 10 грамм гранул из полученной смеси, да, которые вышли из атомизатора. У нас вот есть вот такие гранулы. И влажность для того, чтобы производилась плитка должна не превышать 5%, 5%. И мы сюда насыпали 10 грамм, в течение где-то 10 минут они сушатся. И потом по формуле, исходя из того, сколько влаги вышло, мы будем понимать влажность. Если все окей, то мы дальше работаем с этой смесью, она идет в пресс и потом в печь. Мы сейчас подходим к участку прессов. У нас есть три пресса, два стандартных, это вот эти, которые есть, в принципе, у всех. И пресс крупноформатный, это линия G, он уникальный для Украины, только на нашем заводе есть такой пресс. И вот тут можно увидеть, как подается пресс-порошок. Вот эти вот те самые гранулы. Он остается таким листом большим. Значит, линия это System Keramics, это передовая компания, лидер на рынке. И эта линия Ламжи это одна из последних, то есть она 2018 года производства. То есть, супер то супер современная. Да, это супер современный, уникальный пресс, который позволяет нам делать тот самый крупный формат. Прессуется больше, чем нужно, потом вот эти края обрезаются. Ага. А, и вот он уже, а туда не подается, да, это вот просто он… Да, это он спрессованный. Просто спрессовался, сухой. То есть вот для этого нужна влажность, я так понимаю, 5%. Ее достаточно, чтобы вот такой уже получился листик под прессом. Порошок, который мы видели, на который гидравлический пресс подал 380 килограмм на сантиметр квадратный. И та влага, которая была в порошке, вот превратилась вот в такую пластину. Здесь у вас, я смотрю, школы, брак. Это один из этапов выбраковки. Да, это один из этапов конечной сортировки. У нас очень жесткие критерии сортировки, лабораторный контроль на всех этапах производства. И, в принципе, критерии отбора во второй сорт у брак очень жесткие, гораздо выше, чем у конкурентов. То есть для нас второй сорт это то, что для некоторых первый. То есть... Такой что ли не будет, что я привез плитку на объект, а у меня углы не сходятся, расходятся. В керамике такого быть не может, потому что вся продукция ретифицирована то есть это значит, что все углы подбирает машина, они идеально ровные. А в керамике другой вопрос, там уже существует такое понятие как калибр, а, то есть а, это нужно смотреть на упаковке, калибр должен быть единым, тогда не будет никаких нюансов. Да, если получились коробки из разных партий, тогда могут там, миллиметры туда-сюда ходить. А в керамограните такого нет. Ну и в принципе вы очень щепетильно э, ну, относитесь... Э... Ну, вот сейчас придут ребята, которые будут поднимать нам плитку, чтобы мы ее бросали. И вот э, мы возьмем брак, и вы попробуете в, это, в этой плите этот брак найти. Иногда это очень сложно. Надо ходить с фонариком, оказывается там маленькая какая-нибудь косочка, которую не видно с первого взгляда. Да. Значит, встаю я такой, разговариваю с вами, а тут только оп! Фух, целая, нормально. Теперь я буду сейчас на погрузчике проезжать по этой плитке, и ей ничего не будет. Пожалуйста, пожалуйста. Только что мы уронили эту плитку, потом проехали погрузчиком вместе со мной. Это добрых 100 килограмм. Пожалуйста, все целое. Морской конечек, красавчичек. Обитает себе где-то. Э, настоящий керамогранит. Он очень прочный, целый, вот, собственно. Забираю ее себе. На производстве ездят вот такие вот роботы. Нам говорят, что еще ни один робот не задавил ни одного человека Но вы сами понимаете, всякое возможно Ну нет Вот На самом деле производство максимально роботизировано Огромная присоска собирает плитку Она пакуется и потом увозится огромными роботизированными перевозчиками, подъемниками Внушает очень, очень крутой завод Керамогранит, когда спрессовывается, получается монолит. А обычная керамика, она, когда есть бой, она обратно в производство идет во вторичку, и с нее заново делается плитка. То есть вот это уже брак, да? Его просто бьют, вот так вот, и с него заново делают новую плитку. Друзья, мы вышли с производства, но остается один очень важный момент, без которого невозможно то качество, которое предоставляет завод Интеркерама. Это лаборатория, в которой проверяется качество плитки. И рядом со мной сейчас Оксана Станиславовна. Здравствуйте, здравствуйте, которая руководит здесь процессом. Расскажите нам в двух словах, что вы проверяете, как вы проверяете? Наш контроль начинается со склада сырья. Независимо от вида сырья, все это маркируется. И потом только идет проверка сырья. После этого мы даем разрешение его выдачи на производство. Проверяется гранулометрия, проверяется влажность, проверяется уже сама пресс-плитка, усадка, все физико-механические свойства. Также проверяются глазури, ангобы, ангоба глазури. Это что касается полуфабриката в трассе готовая продукция проверяется, есть периодические испытания и есть приемоздаточные испытания. То есть, чтобы выдать паспорт качества на склад и сдать продукцию, нам необходимо выписать паспорт качества, но э, на основании каких-то испытаний. Так вот, эти испытания называются приемоздаточные. И вне э, зависимости от э, формата, э, эти испытания проводятся каждую смену при смене формата, при смене артикула. То есть э, за смену может меняться 2-3, а может и больше, а может и ну, то есть проверяется физико-механика, например, вот мы стоим, это плюкометр Здесь проверяется геометрия, но это проверяется здесь на ударную прочность э, плитки. Ширина, толщина задается. Это основные параметры, да? Какой вес, какое давление. Он идет, получается, с, это, Теперь Это ось э, э, давлением. Давлением, да, давить на плиту. А что мы только что сделали? У нас был обрезан кусочек с плитки 60 на метр 20. Его взвесили. Его... Правильно, да? Его измерили. Сюда пос... указали его ширину, его толщину. Надавили. И он лопнул в какой-то момент. Затем мы в моменте излома померили штангенциркулем толщину минимальную. И задали его в машине. И машина нам показала, какую действительно Какое давление выдержала плитка? В данном случае это 59 мегапаскаль на сантиметр квадратный. 59! 59, понимаете? Вам это о чем-то говорит. София, спасибо вам огромное за экскурсию. Было не только очень интересно, но и очень познавательно и полезно для меня и для наших зрителей. А теперь мы удостоверились в том, что интергресс это действительно крутой керамогранит украинского производства. И я вам от себя желаю захватить э, рынок всего мира. И... Я надеюсь, что у нас получилось хотя бы немножко передать атмосферу нашего завода, но совершенно другое дело посмотреть на все вживую своими глазами. Поэтому архитекторы и дизайнеры, мы ждем вас в гости у нас на экскурсии, покажем наш продукт, наш завод, и вы посмотрите на все это своими глазами. Э, все контакты в описании, пишите, звоните, всегда рады сотрудничеству и открыты к общению. Ну что ж, ребята, очень насыщенный день и очень интересная экскурсия. Мы побывали в глиноприемнике, где куда прибывает глина в вагонах или в огромных машинах и смешивается еще э, с двумя компонентами. После этого глина попадает, ну, смесь попадает в огромные силосы, где э, смешивается с водой, потом вода испаряется, мы получаем порошок, который попадает уже на пресс. Он прессуется с огромным давлением 380 килограмм на сантиметр квадратный, кажется квадратный. И после этого она уже запекается, ламинируется, упаковывается. Огромное количество работы выполняют роботы, количество ну, людей очень мало на заводе. Рекомендую вам побывать лично на заводе, пощупать все своими руками, увидеть все воочию. Интеркерама это действительно современное производство, которое находится здесь в Украине, которое готовит из украинского сырья лучшего в мире. Очень крутую, я уверен, что соответствующую мировым стандартам плитку широкого формата. Приедьте сюда и удостоитесь в этом лично. Бросьте плитку, проедьтесь по ней погрузчиком. Все, что я сделал сегодня. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Пока!